Так а чего не поднимаете? Я сейчас подниму. Что ты делаешь? Сейчас покажу. Ты сама будешь поднимать? Ну, я попробую. Давай. Короче, Да. О, знает. спиной Да. держишься за эту штуку. Так. И ногами типа отталкиваешь, да? Да. Ну. Нормально. Все? Ты подняла уже? А? Тогда садись есть. Тогда есть, да, раз поднял. Шаг. Попытка номер 2. Ну давай. Ну еще. Были б каблуки, да? Отлично. Лучше, чем я думала. Собственно, и все, ничего сложного.